И интересные вещи говорил. В связи с тем, что наши братья делают на севере, хочу это сказать, вспомнить это. Что он говорит о том, что Бог показывал политические ситуации в стране, ну, в мире, показал эти кризисы, и потом это все в виде, он говорит, что это кризис будет длиться 2009 по 2011. И это будет как бы подготовка для церкви. Это время будет время, ну, ощущения. Но это кризис, он говорит, что для верующих, которые Бога знают и ищут Бога, они начнут выходить уже весной. Что Бог уже начнет давать прорыв, ну, весной. Но, что но это кризис в мире будет вот так. Но до 2011 будет для церкви, Бог будет работать для в церкви. И что какие-то движения, к сожалению, я не взял с собой. Очень интересные такие выводы он делал. Я даже уже подзабил. Но до 2011 года будут вот такие ощущения церкви, подготовки церкви и так далее. А с 2011 года он говорит, начнутся такие чудеса, как я сам видел. 8 лет тому назад Бог мне показал о том, что он мне взял и говорит, давай я тебе покажу твое будущее служение. И это будущее служение я вижу себя и много других людей, как сотни людей, которые служат параллельно. Я служу где-то, других людей служат. Неизвестные, не таких великих помазанников, просто простых служителей. И когда люди проповедуют, ноги растут. Ампутированные ноги начинают вырастать. Ампутированные руки начинают вырастать. Люди каялись миллионами. Миллионы людей на площади. Никакие стадионы не помешали людей. И Бог мне это говорил еще. Говорит, что готовься, это твое будущее служение. И я всегда думал, Боже мой, когда же это придет? Когда же это придет? Оказывается, это не придет приметным образом. Оказывается, что это просто так не придет. Это не придет без боли. Это не придет без испытаний. Всякие такие великие чудеса Божьи. Всякие, если что-то должно рождаться, великое, оно рождается с этими схватками. Она рождается с потужами, такими, она рождается с болями. И вот то, что сейчас происходит, это боли рождения. И я знал, что... И это он мне рассказывает то, что я уже знаю. Мои слова в слово. Я говорю, слава Богу, что я заехал к этому человеку. То есть то, что мы сейчас проходим, я знал, что мы вступили в процесс подготовки к этому, что Бог мне показал. Но он говорит, с 2012 года начинаются вот эти чудеса, такое пробуждение в мире, что просто мир будет трястись от этих чудеса Божьих. Но он говорит, потом с 2015 года, он доходит, это все продолжается до 2015 года, а потом он видел, что Иисус от него начинает удаляться. И все стало туманно. И он говорит, я уже ничего не вижу с 2015 года. Дальше. Он говорит, я не знаю, что это обозначает. Он говорит, либо я умру в 2015 году, либо мое служение закончится, либо это все мир закончится, либо это будет уже пришествие Иисуса Христа. Либо церковь будет, восхищение церкви будет к этому времени. Это 15, до 15 года сколько осталось? 8 лет? 7. А 7 лет тому назад, это когда 2001 год. Это не срок. Это не срок. Кто его знает, что будет? Он говорит, он не знает, но вот возможно, что то, что наши ребята делают, что они несут Евангелие до края земли, последним этим самым, во свидетельство народов, может быть, это и есть финал. Может быть, Бог поэтому нас и готовит, кого сейчас Он любит, Он ощущает. Потому что суд должен начаться с Дома Божьего, чтобы его народ мог быть готов, чтобы не был судимым с миром. Так что очень серьезное время. Так что мы будем принимать все с благодарностью, то, что происходит, и мы будем верить, что все это содействует ко благу.
Сегодня какое число? 12. Или 13. 13. Суббота сегодня. Суббота 13. Суббота 13. 13 число. Я хочу, чтобы вы открыли, пожалуйста, Есфир, книгу Есфира, 9 глава. Есфир, 9 глава. Есфир, 9 глава. Esther, chapter 9. Есфир 9, с 1 по 4 стихи. Не на днях кто-то передал эту бумагу, где это написано. Да, я знал, что слушай, как раз сегодня. И давайте будем считать. В 12 месяц, какой месяц мы сейчас находимся? Не слышу. То есть месяц Адар, 13 день его. Сегодня какое даже число? Какое число сегодня? Вот, 13 число этого месяца 12, в который пришло время исполниться повеление царя и указу его. А вы это знаете, что министры здесь в Украине, в Киеве, клянутся посадить пастора Сандея. Какими бы ни было поводы, правдами, неправдами. Может быть, как раз сегодня, кто его знает, они планируют подписать указ. Так, в тот день, когда надеялись неприятели иудеев взять власть над ними, Шагара Мокобондуку Баба. Аллилуйя. А вышло наоборот. Что вышло? Что вышло? А вышло наоборот. Шагамака букудака букаранда кашень покусая. По пророческим духом мы утверждаем это на нас, на себе, что все, что планируют противники наши, все, что планируют неприятели наши, что все произойдет прямо наоборот. Прямо наоборот. Прямо наоборот. Именем Иисуса Христа наоборот. Jambaga boku duku duku. Magaragida ngugu buru kutubuku shente. Hagaganga gagaga gugu gugu gugu. Gente ketamba kadupa kutuba kadara. Agaria la bakotu kutu. Jegala kunta kakala kata baraka kakaga. Menis pravergaim. Se zamesle. Nis pravergaim. Se plane. Nis pravergaim. Se saprotivlenie. Imene bi Иисуса. Мы потом, я буду дать нам всем возможность по этому месту писания молиться. Во-первых, вы пишите эти все пункты, что сегодня же Бог пойдет в стан врага и повернет спад, повернет в обратную сторону все планы, все замыслы и все помышления. 2. Когда в тот день, когда надеялись неприятели иудеев взять власть над ними, вышло наоборот. Будем утвердить сейчас, что прямо с этого момента,
Щоб всі плани, всі договори, всі уговори, соглашения, все замыслы сейчас начали работать в обратное направление. В обратное направление. Чтобы сами иудеи взяли власть над врагами своими. Чтобы Бог сделал посольство Божие, пастора Сандея, чтобы взять власть над этой землей, в этой земле. И чтобы мы взяли верх над теми, которые неприятелями, которые планируют всякое зло против нас. Второй стих, собрались иудеи в городах своих, по всем областям царя от Таксекса, чтобы наложить руку на зложелателей своих. И никто не мог устоять перед лицом их. Следующий пункт молитвы. Будем утверждать и постанавливать, что никто и никакая сила, и никто не мог устоять. Потрясающее слово. И никто не мог устоять. Ха-ха-ха. Устоять. Устоять. Никто не смог устоять. Потому что выступает за нас Бог. Потому что никто не устоит против Бога. Потому что мощью Бога никто не выдержит. И никто не устоит. Мы благодарим Тебя, Господь, что никто не устоит. Потому что страх перед ними напал на все народы. Мы будем утверждать следующий пункт, кто пишет, мы будем все молиться. Вы подумайте, какой стих Бог вам ложит на сердце, какую истину. Будем утверждать, что сегодня силою апостольской властью и силою пророческого высвобождения мы будем высвобождать сегодня страх стан врага. Страх, который неописуемый страх, который непонятно, откуда идет на них. Паника. Чтобы объял их со всех сторон. Чтобы они искали источник этого страха, не могли найти. Потому что Бог его посылает. Мы будем высвобождать этот страх от лица Бога. От лица Бога. И будем вопрошать Бога, высвободи на них страх. Пусть начинай нападать на них со всех сторон твой страх. На всех неприятелей наших. Потому что на них напал страх перед Мархидеем. Перед Мардохеем. А вы знаете, кто такой наш Мархидей? Так, будем так молиться. Чтобы Господь возвесил и сделал пастора Сандея страшным для этих людей. Страшной силой. Страшающей силой. Чтобы просто даже упоминание имя пастора Сандея, чтобы от этого у них уже начинает терять сознание. Чтобы Бог навел на них ужас, все, что связано с пастором Сандеем, страх и трепет. Следующее, 4 стих. Ибо велик был Мардохей, ибо велик был Мардохей в доме царя.
пишем следующая нужда. Чтобы наоборот Бог дал милость, благоволение в глаза правителей этой страны. Те, которые принимают решения. Чтобы Бог дал благоволение пастору Сандей. И следующее. И слава о нем ходила по всем областям. И чтобы Бог дал больше славы. Так как сей человек, Мардохей, поднимался выше и выше. Выше и выше. Выше и выше. Давайте помолимся в следующий пункт. Чтобы эта вся ситуация сделала нас сильнее. И чтобы пастор Сандей, церковь пасторства Божья, поднялся через эту ситуацию еще выше и выше. Выше и выше. Выше и выше. Итак, кому что приходит на сердце, за какой пункт молиться, прибегите сюда. Будем сражаться не на шутку. Вы знаете, это слово получила 11 числа, и кто слышал, еще мы были на семинаре. Но это слово Бог дал 29, 11, 8. То есть Бог уже все знает. И знаете, что сегодня еще под мэрией молитва? Ровно через 1 и 2 минуты. И Бог там совершит чудо. Поэтому давайте мы поднимемся. Это война. Это война. И война Божья. И мы как воины, мы должны стоять. Вы знаете, как Неемия. Он строил стены, в одной руке оружие, в другой руке что? Строительный отвес. Господь, мы благодарим Тебя, что в 12-й месяц, то есть именно в этот месяц, когда мы собрались, чтобы стоять пред лицом Твоим, мой Бог, чтобы возвысить